Так, Леся уже начинает с котом носить хвост трубой. Уже неоднократно замечено. Ящер задирает хвост. И Леся тоже. Быстрее всех она приспособилась к этому делу. Леська. Не надо деревья грызть. И что он понаделывали? От низу ветки были. Все пообъедают. И еще. Хулиганище. Такая уже деликатная. Вот подошла к коту. Все. Нет у нее такого, что вот надоест. Вот с Яшей подуреть, покусаться еще, да, поваляться. А так. Все, задираем хвост. Иди к коту. Деревья ей надо. Все, и побежала. Побежала. Хорошо тебе, Тиша, сейчас, да? Хорошо. Спокойно тебе все, да? Интересно, с окрасом неужели холка останется темной? А, Леся? Не можем понять еще пока, какой все-таки будет хвост. Будет на нем серебро, не будет. Так уже однозначно все понятно, что Леся жемчужная крестовка. Да, красивая будешь, Леся. Вот такой, какой сейчас цвет тела, такая она и будет. Только потом это, конечно, будет все пышное, красивое. Да, да. Все, вот так. Вот так. Подошла, крутнулась. Ну, иногда вот так подходит к коту. Будешь играть, не будешь. Нет, то пошла. Уважительно относится ко всем, к Яше. О, хвост. Пыталась опять трубой поднять. Ладно, беги, играй.